Alphabet your friend How to read and how to write Children learn Здравствуйте, здравствуйте, дорогие ребята! Как я рада вас снова видеть! Glad to see you! Соскучились? И я так ждала, просто не могла дождаться, когда же начнется наш следующий урок английского алфавита. Сейчас я вам расскажу о третьей букве английского алфавита, букве «Си». Вот она как выглядит. В английском языке очень многие слова начинаются с буквы C. Но читается она как К. «ка». Например, компьютер. К. Машина. Кейк. Пирожное. Познакомимся поближе с этой буквой. Смотрите, детишки. Ка. Машина. Одна машина – «Ка». А много машин – «Ка». Как видите, этот мальчуган играет в компьютерную игру. Можно сказать, понарошку водит машины. Для этого у мальчугана есть компьютер. Что такое компьютер, я не буду объяснять. Все вы и так прекрасно об этом знаете. Скажу только еще раз, что слово компьютер в английском языке начинается с буквы C. Компьютер. Компьютер. А еще наш мальчуган успевает во время игры лакомиться пирожным. Пирожное по-английски «кейк» кейк, пирожное. А чем приятно запить лакомство, как вы думаете? кол Кто же не знает этого слова на букву С? А это колбой. Это слово тоже начинается с буквы С. Ковбой пасет коров. По-английски корова – кау. Вот почему его так называют. Слово «каубой» состоит из двух слов. Первое слово «кау» – «корова», а второе «бой», то есть «паренек». И оно начинается с буквы «би», которую мы уже знаем. Получается «паренек, который пасет коров». Ну, примерно так. «Кау» – «корова», «бой» – «паренек». Слово «кот». «Cat» по-английски называется на букву «си». Среди котов и кошечек иногда встречаются необыкновенно добрые и работливые создания. И сейчас, ребята, вы посмотрите мультик про одного такого очень хорошего котика, а заодно и букву «си» повторите. What a funny big fat cat! He will never catch the rat! Wow! He fits the mouse with cheese! And he likes the sausages. Итак, ребята, теперь мы хорошо знаем еще одну букву английского алфавита. Букву «С». Посмотрите еще раз внимательно, как она выглядит. Наш урок окончен. Пришло время сказать вам, ребята, до свидания. Мы еще встретимся с вами на других полезных и увлекательных уроках тетушки-совы. И всегда, всегда будем смотреть мультики. До следующего урока. Goodbye!